Ребят, всем привет! Многие владельцы Opel жалуются на проблему, когда открывают они капот, у них что-то пищит. Сегодня я вам собираюсь рассказать, показать проблему, одну из проблем, точнее, почему может пищать. Вот смотрите, я вам открываю свой капот. Послушайте, пожалуйста, этот звук. Писк где-то в районе ремня ГРМ или ремня генератора. Возможно, кому-то это видео будет полезным. Кто-то будет искать определенный характерный звук. Он со временем то усиливается, то утихает. Так, ну а пока вы смотрели этот ролик, я поехал, купил запчасть, которая в принципе пищит. Вот смотрите, вот так она выглядит. Это натяжной ролик ремня генератора. Вот примерно, я так понимаю, он подклинивает. И именно вот эта вот часть, по которой ходит ремень генератора, вот эта вот часть скрипит. И сейчас мы будем все это дело менять. И после всего этого дела я вам покажу, остался ли скрип. Ну и посмотрим старую деталь автомобиля. Так, друзья, приехал вот, значит, с ремонта. Прошу вашего внимания, больше этих посторонних звуков, скрипов больше не наблюдается. Все четко, все тихо работает. Ну, вы, в принципе, сами все слышите. Ну и, как я обещал, покажу вам старые детали от автомобиля. Вот приехал буквально с СТО. Вот этот вот подшипник, который, в принципе, и пищал. У него есть уже шат. Это ролик, который натягивает ремень. Вот так вот выглядит его основа. Вот. И вот именно вот это вот место, этот подшипник уже износился. И в принципе видно, что ролик сам уже кривоват. Поэтому, друзья, обращайте на это внимание. Если вам понравился этот видос, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всего хорошего.